I'm a phantom in a phantom. Ghost try to kill him with a balance. Kilo with a coca boy named the Holly Ballas. Йоу, чувачки, посмотрите, как весело у нас на Твиче. Если вы еще не подписаны на мой Твич канал, я не знаю, что вы делаете. Невероятно. Посмотрите на этот чат. Мы сначала слушаем альбом Free Rio, уже будет. Пацаны мне сказали, что нужно послушать трек Старший с Поляной. Поляна, удачи тебе в армии. Оуджи Буда, пацаны, какую же он вокруг себя мафию рэповскую сделал. Я думаю, все согласны, как он всех пацанов... Понятно, что пацаны сами, ну, умеют делать музыку, но как он их всех запихнул, я думаю, все ребята должны быть благодарны Оуджи Буде за все, что он для них сделал. Дропнул сразу два альбома. Кто еще, как не Оуджи Буда? 30 треков, просто дропнул два альбома. Кто так делал последний раз? Я не знаю. Старшие чувачки, let's get it, man! Во мне нет сомнений, даже малей. Про дельфина я кучу раз слышал за рубежом, и Будда сам говорил уже эту фразу. Неважно. Я знаю, что по-любому будут фразочки, не будем останавливаться на них. Будет много фразочек, которые, конечно, пацаны позаимствовали у американцев. Мне нравится, как Будда тут заходит. Я врать не буду. Как Будда входит. Поуз. Прили глаза узкие, теперь как шин. Дыма столько ароматного, как от кадила. Бро, ёбаный Будда бы под крокодилом. Ты ювелир, пока я ебу твою зуку в дёсна. Вы большие псы, а ты какой, так это пёсик. Ставчик. Эх, помню я, как с Поляной играл Warzone, а теперь Поляна в армии. Кстати, да, тут еще будет трек с Платина, это тоже очень круто. Ночь увидел сова, ее парень покурил со мной, убила она вдова. Кстати, у Будды есть сова, да, набитая, дрейковская. Дабстепа вижу очень много. Таскали Милана, погнали. Берите камеру от моего ебала, мне так неприятно. Я обкуренный, читаю рэпчик, ничего не понятно. Бля, вот малые пацаны пиздец как хавают Скали Милана. Жесть вообще. На клаб-шоу у Love 66 перед ним выступал Скали. Хуя там атмосфера у пацанов, они просто так разъябываются под него. Так много травы, будто футбольный мячик. Твоя шалава говорит. Видел так много травы, будто футбольный мячик. Да, окей. Курю, выдыхаю в микро, я накурил свой майк. Вчера стала элита, ее жизнь поменял мой лайк. Пошел гулять, взял ствол, но... Пацаны, камон. Жизнь у нее поменялась, потому что оставил ей лайк. God damn. Прикиньте реально, что происходит в трусах у госпожи, когда пацаны с галочками ставят лайки. А, я буду стопить, хочу и стоплю. Два одинаковых бара, да я кинул близняшек. Два одинаковых суки, да я кинул близняшек. У моего кабачи тиски, дайте ему лишь. Окей, я хочу стопать, когда я appreciate даю как бы вот этим вот панчем. Мне вообще кажется, что Детройт на русском, он очень прикольно звучит в том плане, что очень можно интересно придумать связочки, короче. Видел это дерьмо, как будто бы туалет. Вот это может пукнуть лицо, как драндулет. Мать, тетя ушла от моего дяди, ведь он импотент. Честно, вот эти вот связочки с... На мне много дерьма, я как туалет, блять. Я могу понюхать дерьмо и покакать говна. Ну, пацаны, очень далеко зашли. Ну, пиздец. Очень мерзко, пацаны. Какинул ему майна. Это трэпи давали послушать Скали Милана, да? Скали Милана, есть такой чувак? Не твое, да? Не, это в тачке не буду слушать. А недавно Янг Трэпа послушал в тачке ее уже музыки, да? Жесть. Слава богу, что все обошлось, но, блядь, камон, нахуй. Сайфер, Егор Крид, Soda Love. Блин, пока вот оба трека, пацаны, могу вас поаплодировать, погладить по головке. Поуз! Мне нужен поуз в чат, пацаны, ёп. Хорошие оба трека вы мне выбрали, вот. Не хочу никого по головке гладить, да. Я просто вспомнил еще Эдин Росс. Знаете такого чувака? У него очень сас шутки всегда. Эдин Росс. Новый чувак взрывает на американском ютубе. Ладно, все. На Твиче. Если речь о тебе и цифрах, то речь только о шестерках. Бросил курить калик, да я спутал его с сукой. Трахнул рэп и груд. Это Егор Крид? Бросил курить калик, я спутал его с сукой. Егор. Трахнул рэп-игру, да я спутал ее с сукой.
Окей, Егор Крид. Спутал ее, сука. Меня осмотрите степени. Сделал МРТ, у меня вместо легких две пепельницы. Я не могу дышать. Вы слышали Эдлип Бушида Джо? Он всегда где-то рядом. Гайнг. Я не могу дышать. Придумал, принес воды на стул, но пацаны просили с газом. Пацаны стали как казахи, ведь они... Этот рэпер мне завидует. Я трахнул его, сука. А теперь он ей завидует. Но голос впереди меня, ведь он сейчас летит. 9 куплетов, нахуй, в этом треке. То, что если сейчас пацаны вроде Егора Крида начнут переобуваться, как бы, там Морген начнет делать Детройт, вы все будете относиться к ним как к заебись артистам или нет? Что вы думаете? 50 на 50? Я вижу, что многие говорят нет, многие говорят похуй. Нет, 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 окей. Они не будут делать Детройт на постоянке. Да, я понимаю. Скажу честно, я тоже не фанат Детройта, типа. Я не конкретно про Детройт говорю. Я говорю, что вот если Егор Крид начнет, типа, фокаться с пацанами, типа, начнет делать такую, ну, суровую музыку, и все девочки начнут плакать, что он больше не делает лирические, прозаические песенки. Ладно, погнали дальше. Алло, моя легкая черная, называю его рабом. Впервые насыпали соду, и теперь оно флайт как обло. Соду насыпали... Ну вот это вообще уже, блядь, неправильно. Soda Love. Осуждаю. Осуждаю. Это пиздец. Я измазал этой суке горло, как любовь. Она дает мне даже в попу, но это не любовь. А-а-а. Взрываю. У них нет диффуза. О май гад. Взрываю, у них нет диффуза. Улица дала больше знаний, чем вуза. Бля, вот тут прикольно. Блин, у Майота пиздатый очень голос здесь. Мне нравится. Спрею в лицо малышкам, зови меня брызгалка. Спрею в лицо малышкам, зови меня брызгалка. Благо, вай, как сперма. Сори, пацаны. А, Дзагоев? Мы слушаем Дзагоева. Бля, как птица, хожу с пером. Речь не про алгебру, но я стал их примером. Со мной вон хули он на нас так палит, бля, походу пидор. Хочешь с Майотом фит, ты еще щегол. Это, бесплатно. Конечно, мы осуждаем все. Я не знаю, возможно, это очень плохо, то, что сейчас мы слушаем, парни. Сказал, суки, спускайся, да я Лил Джон. Летаю высоко, да я как пилот. Когда ты так еду в центр, это город дорог. Спасибо центру, да. Сука, не пизди, я дам... Блядь, город дорог, пацаны. Я до дыр слушал в одно время. Вот, наверное, только центр я и слушал из русского рэпа, ёб. Сука, не пизди, я дам пизды, как Мелсро. Блядь, жесть, жесть, жесть. Отправил малого на стрелку, самому ехать под лук. Знаю плохую суку, я поебал и съебал фантом. Эй, салют, гонфладу, хочу взять... Фантом, салют, гонфладу. Блядь, вот этот трек мне, наверное, нравится больше всех пока. Это говорит её рот. Грязно. Это говорит ее рот. Сука. Въехал в тюрьму из-за рэкета. Моему хую хорошо, ведь ее вагина влажная. Мне нужен твой рот, зайка, ты для меня важная. О май гад, нахуй. Что происходит вообще здесь? Это жестко, нахуй. Сделаем и хуй больше. Я ебу ее так, как фашисты ебали женщин в Польше. Мы делаем порно, дайте мне фото. Бля, пацаны, просто это полная хуйня, пацаны. Это очень жестко, пацаны. Так не надо делать. Это просто не по-человечески, типа, поняли? Я кончил моментально, это вайна, не порнхаб. Это... Блять, это вайна, не порнхаб. Покурили, кинул палку, я слил ее нахуй. Возвращайся к своему качку, коли он такой альф. Бля, вот тут, возможно, Будда говорит факты про какую-то девочку. Ускачай твой паспорт, там будет страница с пропиской, соответственно, твой адрес. Сука, припев невероятно, бля, невероятно, пацаны. Окей, какой следующий трек? Я хочу послушать грусть, спасибо. Юсеасай, знаю, как делать крэк. Я дрично лин, накинул мне пару кг. Животик принял. Буду реально линит. Он реально сиппин лин. Он реально это делает? Так это же плохо. Учитывая, что у него проблемы с животом, бля, брат. Ой, бля, не знаю, пацаны, это жестко. Много, и теперь я как ДЦП. Курнул три бонга, загасился и остался дома. Я же типа старше нельзя, чтобы думали, что мне плохо. Я же типа старше, и не нужно, чтобы они думали, что мне бывает плохо. Типа, блядь, это угар, чуваки. 1000 человек, чувачки. What's cracking my dudes? Я хочу, чтобы у вас всех было все хорошо. Погнали! Пытаешься заглушить, ведь тебе как будто только в радости нужен тем, кто тебе дорог. Ууу, сильные слова. Бля, мне нравится, когда он тянет. Слабечки. У меня сейчас вайбы сладких снов. Чуть ли не самая моя любимая вообще в русском музыкальном мире пластиночка. Реально. Снова потел на зоны, у меня опять депрессия. Бля, Гриша, братик. Come on, man. Я знаю, что с тобой могут пользоваться много ребяток, потому что ты на коне. Бля, реально депрессия. Подсел опять на зоны.
Гадем, пацаны, это жесть, ёб. Мне очень понравился этот трек, пацаны. Дзагоев. Вот соло-треки Будды. Бля, прикольно, прикольно, реально. Последний трек. Короче, победил гэнг. Я проебал столько гениальных строчек на фристайл. Меня, сука, киберсекс она дала через фейстайл. Ты не хочешь со мной бить, у меня панч. У меня реальные бары, я не помню, как пришел. Дэм. Бля, респект тебе, Джани. Бля, no dick, I appreciate you, my boy. Thank you for the 100 Rubbles, baby. Пойду куплю себе поесть. Ай, со мной эти черты. Говорит, ее не ебали, но у нее походка Шлюшкина. 2K в шкафу моего бати. Курю очень громко, я нарушаю покой. Меня жестко убило. Пробовал бросить курить, мне стало некомфортно. Я могу раздать из рубля. Кто это? Ой-ой-ой, Magnum Opus это, да? Я тут народу. Magnum Opus, меня сушит жестко, в этом виноватый водный. Нынче все стреляют быстро, я шел к этому. Это был тоже веселый трек, пацаны. Погнали, пацаны. What's up? What's up? What's up? Демочка номер 3547, Рус. 3547 демочка. И OG Buddha не шутит, пацаны. Они так много записываются. Это просто что-то с чем-то, блять. Ну, это типа их жизнь прям. Бля, очень вайбовый, походу, трючок, да, пацаны? Hold up! Мы танцуем на разбитых стенах. Извините. Я тру. Нас не верну, сука, не ревну. Мне нравится. Разный разбойник OG Buddha, damn. Пацаны, как вам этот трек? Полный разъеб. Я жду парт платья. Я тупил, самый тупой, наш мой блок, видишь мой гейм. Большие до парня в узких женах, рекламство мне это стоит СР. Почему у меня течет, блять, эта бутылка нахуй? Сейчас она начала это делать. Пацаны, потому что на треке платина. Эх, моя бутылочка. Это нужно кому-нибудь закатить и выложить тикток нахуй. Бля, пацаны, вот здесь платина набирает оборотики. Девочки берут в ротики под этот трек. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, мы, конечно же, это обсуждаем. Осуждаем. Блять, как я от платины хочу релиз, это пиздец. И я еще хочу от OG Buddha и платины «Сладких снов 2». Type shit. Шикарный трек, мне очень понравился этот трек, лайк, ёб. Снова очень многие хотят, погнали снова. Все перевернулось, когда увидел тебя. Бит разъёб. Важно только ты, и у меня стал последний шаг. От любви до ненависти, я не могу понять, куда мне идти. Бля, пацаны. Нихуя себе, у Майота тут партик. Когда очень сильно рассказывают какую-то историю на биточке, это очень круто, это очень круто. Что за звуком было? А потому что я, наверное, громко закричал, и у меня шумодав, короче. Чтобы я особо сильно не орал, и фьюми. Каждая из них думает то, что для меня важно. И сейчас он будет закидывать. От любви до ненависти, я не могу понять, куда мне идти. Вроде горели вместе, как фитиль, тебе растыло там холод, я ети. У OG Buddha тоже парт пиздатый, у Майота тоже с ног шибает. Бательный припев, о, куплет. Мысли, как колеса спорткара, крутятся. Снова, когда увидел тебя. Бля, помню я, когда Лав был на съемках клипа «Обладает». О, «Обладает». Он не имел вообще никакой базы. Очень сильно хотел и получил свое. Ляну, погнали. Погнали. Аляна, удачи в армии. Это интерлюд? Окей, это будет что-то странное. Взял кирпич и поехал с ним в Китайград. Я бы взял заточку, но выбить твои зубы кулаками рад. Зарядил Магнум. Магнум зарядил Поляна в Варзоне, да? Скорее всего, все-таки. Ходите убить меня, нарубите сильнее, я из России. Реальный рэп, как восьмой. Окей, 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 run this shit back. Реальный рэп, как восьмой миле. Поднял на своей харизме. Толкнул этот первый в джипси. И мы ща хотбоксим. В джипси? И мы сейчас хотбоксим в... В чем он еще может хотбоксить? В джипе?
Окей, окей, окей. Ща хотбоксим в джипе. Ну да, бля, типа, хотбоксит он в джипсе, джипе, тачечка. Окей, окей, окей. Ты в онлайне видишь только ёпта блики. Потому что на нас бриллианты и не нужна мне рифма. Ступил на ярбеговых кроссовках. Бля, Поляна, прикольный чел, прикольный чел. Будда точно очень большие бабки поднимает. Надо цепочку какую-то взять реально. Потому что вот он говорит про блики. Но нужна цепочка, пацаны. Нужна уже, все. А нет, у Будды, по-моему, есть какая-то, да? Какое-то ожерелье, типа. Теперь, сука, глотать мою головку. Лечу вверх, как внизу, из колонок. Отрежу себе попку. Ты чё, огурец, я отрежу тебе попку. Окей, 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 Поляна. Бля, жесткий, конечно, Поляна мув произвел с своей армией. Ёп, я не знаю там, в чем вообще суть. То ли ему реально похуй, он захотел отслужить и пошел. Но, по-моему, вот сейчас самое время ему стрелять, развиваться. Ну ладно. Это Ляна, чуваки. Чё хочет, то пацан и ворочит. Прыгнул в рейндж, отдаю с бэтхоу, она джейло. Со мной ща моя секта, ты знаешь, это не кепка. Но кеп, ой, я ща... Горится блессинг, вала мой мотиватор. Бля, пацаны, я вот один не понимаю. Ну, вообще же вроде не дрилый трек. Блики, маликуш, сиги, морти, ОПГ, сити. Okay. С нами лучше не ебаться, мы как беспризорники. Сволочи. Большие булка раздвигают ноги, но мне нужен ротик. Окей, пацаны, кто спрашивает про то, что у меня что-то горит? Спасибо, что переживаете, пацаны, это увлажнитель воздуха. Это мой друг, новый. Словно карта, как виза, не вижу лица. Так, стоп, стоп, стоп. Я не готов был. Обладает. Let's get it, mate. Мой флоу на карта, как виза. Не вижу тебя в этих линзах. Ай, сука, волнует лишь инста. Бля, мне нравится голос. Обладает здесь. Он какой-то повыше, как будто. Игры, будто я инта. Я много вложил в эти клипы. Обладает, вложил в эти клипы. Факты. Speaking facts. Криштал. Я накурил свой микро. 3x, но не Мирон. Растал подачи, как Пирло. 3x, но не Мирон. А какое, типа, как фильм? 3x. Типа, что он сумасшедший крутой чувачок. Нормальный. Этот трек не нравится, фьюми. Парень, но не про напиток. В баре, но не про напиток, вы поняли? Перки во мне не дарят мне крылья. В голове мало мыслей, в легких много дыма. Будет больно, если применю силу. Держу свое слово и точно не кину. Бля, ну то, что Будда закинул джабы на свой релиз, это круто, да? Осуждаю это все. Как дракон, извергаю пламя. На мне все цвета как гамма. Большой толер... Бля, это лучший куплет Будды на этом альбоме. На куриц грамма, обращайся, если нужна драма. Чек на мне, он проголодался. Меня весь диван в крошках, я на нем ем, ты знаешь, я засранец. Большие куши, у меня орех, но не фисташки. Втыкаем пушками из тачки. Золото превращается. Бит клёвый очень. Бля, маленький ярче. Все понятно, маленький ярче. Шатаут, мужичок, нахуй. Последний трек с White Punk'ом, пацаны. Let's get it. Mine. Привет, братья, какой он потусили. Базар, базар. Много дел мне до тебя. Большие деньги ждут меня. Её жопа, как итальянская мода. Сумочка Шанель, baby, ты её достойна. Бля, классный трек. Классный трек, пацаны, реально. Мне не нужна чужая ласка. Тону в этом пшшш. Но спасать меня не надо, Будда, пацаны. Crazy motherfucker. One hell of a... даже не знаю, как его назвать. Ёп. Чел жесткий, чел очень жестко поднялся. И понятно, что там сначала был фидучок. Но потом же все он сделал сам, нахуй. Как из него льется поток мыслей. Как он живет реально музыкой. Круто, короче. Уже будет дальнейших успехов, он обязательно будет разъябывать, типа. Главное, вот, со здоровьем аккуратней. А так все будет замечательно у него. Красава, красава. Очень жестко растет, очень жестко поднимается, подтягивает своих пацанов, показывает, как надо двигаться. Всего хорошего, уже будет. Увидимся в следующих видосиках, пацаны. Чао!